Жили? Георгий Иванович, да можно вас на минутку? Да, конечно пойдем. Георгий Иванович, скажите, пожалуйста, я пробую называть вас на ты? Ну что ж, выпускной-то, завтра я уже не ваш учитель, можно уже. Хорошо, Даша. Мне так нравились всегда твои уроки, я приходила, прям душа пела. Да, очень да. Праздник жизни, и если честно, я ходила не только из-за уроков, потому что ты мне очень да. нравишься. Даша, я даже не думаю. Я чувствую. Это взаимно. Честно говоря, Боже, ты ничего не говори, я же понимаю, что ну, мы не могли быть вместе. Это актерская. Боже, ваша преподавательская этика. Ну, уроки все такое. Но теперь. Теперь, Боже, мы можем быть вместе. Даша, я, честно говоря, даже не знаю, как тебе сказать, но я думаю, что это невозможно ты очень хорошая девочка, ты очень умная, симпатичная, у тебя все впереди, ты поступишь в университет, но я не принц твой, честно слово, ну, ты что-то, может, путаешь. Стоп.